Друзі, доброго дня! Коротке відео, як я підключаю масу споттера. Обов'язково мінусову крему акумулятору знімаю. Це обов'язково. І в мене ось от маса. Виставляю тут на ось маса одиничка. І зараз покажу. Поставлю на штатів, бо одною рукою неудобно, незручно. металл должен быть ребят зачищенный пистолет притуляю до металла и в массу теж и что слабо я вам скажу что слабо Может быть у нас сейчас такая напруга тримайся. А показала, что не так зажарило. Вот так цепляю я массу. Далее надо, вот тут вот трошечки яма, надо эту ямочку вытянуть, чтобы меньше положить шпаклевки. Э, Ребят, вот такую вот штуку я сделал властно руч. Давно вообще. Вот такой принцип от пистолета. Сейчас выставляю параметры, что для уже для того, чтобы втянуть, значит, значение 5. Ставим шайба, да? Значит, стоит у меня 1 секунда и 2 миллисекунды. Вот этот участок надо трошки вытянуть. Вот на вот этот участок. Тут яма. Можно было бы и пошпаклевать, но зачем? На вещи, как то кажу. Делаем вот так вот. Ну что ж такое не везет сегодня? Кнопка пистолета. Надо до разбирать процесс отдельно видео сделаем. Ребят, как есть, так есть. Кнопочка здесь проводочек отходы я отдельно видео сделаю. Десь, вот тут вот переломано. Вот так вот. Не надо до хрена тянуть, потом будут шишки. Потом будут шишки. Ти учитывай мастер, что когда ты вот тут вот нагреваешь, делая залипание, тебе уже металл нагревается. Ее легше тянуть. а тут уже шишки есть. Ай-яй-яй-яй-яй. Шишки я. Можно вот так вот садить шишки. Вот простым способом. А можно. А можно вот такой вот насадкой. Вот такой вот насадкой. Назад вдавливаешь. Если сильно-сильно великие шишки или же хлопушка, есть и разные насадки, какими можно брать хлопушки. Ну это больше уже когда вот такая вот великая площадь. А тут у нас есть серебро жесткости, так что тут хлопушку сделать надо еще постараться. Вот такие вот дела. Ставьте лайки, подписывайтесь. Буду снимать для вас больше видео, ребята. Всем дякую. Следующий обзор будет. Разберу пистолет, гляну, что ж там с проводом. Всем хорошего дня.